птички. Городишка, как называется? Лодай. Лодай. А мы с Ларисой едем. А куда мы с тобой едем, забыла? В Сан-Диего. Сначала на автобусе. В там, Потом сядем в поезд. И потом покатим в Лос-Анджелес. Upon I'm Donald Trump is the first eagle, yeah. number one in the world. Hey, listen, he's not bad. He's not going to deport immigrants things like that. He's not going to do that. He's a nice guy. <laughs> he's not a bad guy he's not a bad guy <laughs> donald trump is not a bad guy he's a funny guy because we always say <coughs> like yes we're going to win Okay. okay okay you're so you're going to win we're going to win big okay it's amazing guy. Oh. you're so

Но она будет открыта только пол шестого. А попали здесь какой-то, не знаю, буддийский храм. Ой, какие тут коты ходили красивые, жирные. Это что-то. Ну вот какой-то темпл Саванири, Саванкая. Саванкая, может так правильно читается. Или Саванкири. О, кот под машиной. Какие жирные красивые коты были. О, это то дохлый какой-то. Боже. Вот, вот Будда и вот, и вот. Это что более, как это не представляете, какой туалетик. Прям похож на храм. Прям похож на храм, так сделан. А на самом деле это туалетик. Ну и ну. А это мои девчонки. Лариса. А, Лариса и... И... Мальчишки махают мне рукой. и машине. Лариса и Мария. И куда это мы приехали? Вот это все территория индийского храма. О, вот. Тут магазинчик, а тут что тут, где тут? Сейчас разберемся. Но Нурьян сказала, идем сюда. Ну ладно, идем сюда. А какая трава? Я сначала думала искусственная, а может не искусственная? О. Гляньте, плоды оранжевые. Оранжевые плоды. Пальмочки. Первый раз вижу, как она цветет. Вот так называется это место, этот храм. конвертик или что тут да можно положить пожертвование и отправить вот по этому адресу что мы и сделаем и вот этот гуру вот в 52 году умер а красивый ну ладно, идем дальше. Что нам гуру? Каждый сам себе есть гуру. Если будут прислушиваться к другим гуру. А делать по-своему. Живые цветочки. Ой, как я папоротники люблю. Не понимаю, почему. А, понимаю. Потому что я родилась в день рождения 7 июля. И как бы этот цветок. Папоротник, мой цветок. хо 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 Прям как будто змеи. Это же надо думать. Ой, ну как будто змеи. Ну и лианы. Ой, какие рыбы. Ой, какие рыбешки. Наверное, желание исполняется. Ах, вот как эти растут лотосы. В каком-то там горшке. А рыбы-то сине-красные. Я таких не видела еще. Сине-красные рыбы. Там очень красиво, да? Где... Так там же закрыто. Вот как ты туда пойдешь? Вот деревом... Да. да? да желание, оно Но на обратном пути мы это сделаем. Хорошо. Oh, wait, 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 wait. Ну и красивые, какие вы. Какие же вы красивые. А еще что за ними. А, океан. И даже слышен шум. А -а -а -а. Встретилась с океаном. Ой, встретилась. Какая встреча. <laughs> Боже, мальчишка сзади сидит. Ну и пусть себе сидит. <laughs> Нет слов. Нет слов. Привет-привет всем из Сан-Диего. И цветочки сзади. Вот какое дерево. Пожалуйста, для медитации. что-то говорит рыбка. Какие же они красивенькие, маленькие он там. М -м -м. Может я их приближу? Красивые. О, девчонки мои сидят. А пальмочки лохматые. Ну что, красавицы? А шумит как? это написано об этом храме. Пойдем посмотрим. А да, сидит малышка калибри на веточке, отдыхает. Сейчас я ее попробую приблизить. Отдыхает, устала. Как Ух ты какие калибри! Ну, так хочется погладить особенно тут кругленький. Или эти. А, -а, -а на досках. Плавает. И здесь тепло, я вам хочу сказать. Очень тепло. Прям теплее, чем в Сакраменто и во Фрезно. Вчера так обещали, что в Сакраменто и во Фрезно будет минус 3. И точно было. Специально для всех вас шум океана. Прибой. Прибой. Ой, как хочу побегать там но не сегодня. А сегодня, кстати, 19 ноября. <ролевые> Да-да-да-да, Лори-Лори. ha <laughs>